Tchau, tchau.

Ты вообще кто? Я Рика, меня Максим сюда привел. Она купила билет за 2000. Что за билет, Китай? Так, 21 марта 2000 рублей. Место в центре сц... сцены сц... с репликой женщины вы не могли бы потише. С комнатой моей теле одинокой почки хорошо. В теле все, да, это маленькая жизнь. Наша. Да. И я маленькие разделили на тригг. Да. Ух ты, Саша! а визит к психиатру пошли себе на пользу? Э -э -э -э! Я не понял, вы за такси платить будете? Нет, я уже полчаса здесь стою. Сейчас выступим, потом рассчитаемся. Эти приезжие везде уже. Это сразу приезжий, приезжий. Я давно заметил у вас, Чебоксасов, какое-то предвзятое мнение к нам, к Маргаузским. У тебя вообще мозги есть? Тебе сколько надо, здесь, скажи. Значит так, запомни, это все мое. Если ты еще раз их тронешь, Не надо. Здрасте. Я с тобой сделаю. То же, что и с ним. Тебя вообще как звать? Мое имя слишком страшное, чтобы произносить его вслух. Урод страшный. Нет? Короче, я как папа римский поступлю. В смысле? Отлучить ненадолго. Спа. Хочешь? Спа. А ты умеешь ухаживать по-чувашки. Привет. Хочешь? Спа? А я смотрю, у тебя уже есть спать. Одевайся, мы уходим. Ты что, офицер? Офигел. Ты что? Ты вообще по-русски понимаешь? Жищи пищи через Съезд! Ты чего моя моем завате? Папа, папочка, папуля, давайте будем ругаться. Посидим, выпьем, да? Ты открыл мой виски? Мне его на юбилей подарили. Ему 31 год. А ты, я не знал, что это просрочка. Поймите, я всю жизнь работаю. Жена всю жизнь работает. Вы где жить собираетесь, а? Квартиру снимаете? Давайте лучше вы будете вам легче будет? Вы оба работаете. Ну ладно, уж пусть остается. Хорошо, спасибо. Алло, пацаны, приезжайте. Что? Да не переживайте, сейчас просто 17 человек приедут, шуметь не будут, в душ сходят и спать Ты хоть его любишь? Очень. А ты ее? Очень. Жить негде люблю. Пошел И что хотела сказать в конце? Ваши недостатки – это неиссякаемый источник нашего юмора. Красота спасет мир, а все остальные спасут нашу команду. Поэтому, дорогие друзья, мы вас ждем. Команда КВН «Новизна» выражает благодарность за поддержку.